Ее остановили у ворот стрелкового тира из-за ее выцветшей куртки и старой винтовки, которая выглядела так, словно прямиком попала из музея. «Вип-дорожки не для потерянных и растерянных», — сказал администратор, скользнув по ней взглядом, словно она была беженкой. Один избалованный парень ухмыльнулся. «Теперь сюда пускают швабры и уборщиков». Харпер ничего не сказала. Она просто достала свой вип-пропуск и пошла вперед, сквозь смех, сквозь насмешки, пока 10 идеальных выстрелов не заставили всех замолчать. Элитный тир Хоторн был храмом точности. Его стеклянно-стальной фасад сверкал под калифорнийским солнцем, как отполированная пуля. Внутри воздух был острым от запаха пороха и привилегий. Каждая дорожка — витрина для ультрабогатых, высокопоставленных военных и спортивных талантов. Черные мраморные полы отражали светодиодные огни, а цифровые табло светились именами, которые имели вес. Дети сенаторов, олимпийцы, техномагнаты, членство здесь было не просто оплатой взноса, это была кровь в жилах, стоившая дороже, чем ипотека большинства людей. На стенах висели фотографии чемпионов мира в золотых рамах, их взгляды были холодны, как их меткость. Снаружи бархатный канат отделял элиту от недостойных, и сегодня Харпер Лейн стояла по неправильную сторону. Ее выцветшая оливковая куртка и потертые джинсы были святотатством на фоне идеально подобранной тактической экипировки, проходящей мимо. В 23-м году Харпер была тихой силой. Ее красота была естественной и неприкрытой косметикой. Рыжеватые волосы собраны в свободную косу, отдельные пряди поблескивали, словно угли, на солнце. Ее ореховые глаза, острые и непоколебимые, имели глубину, способную остановить сердце. Она несла старую винтовку М1 Гарант, деревянное ложе которой было отполировано десятилетиями использования. Оружие висело у нее на плече, словно кусок истории. Ее отец, полковник Томас Лейн, был легендарным снайпером, тенью, что завершала конфликты одним выстрелом. Он воспитывал ее на стрельбищах в глуши, учил дышать вместе со спусковым крючком. После его смерти Харпер поклялась чтить его наследие. Но толпа видела лишь никому неизвестную девушку в стиле секонд-хенда, оскорбление их эксклюзивного клуба. Администратор по имени Дерек, с гладкой стрижкой и усмешкой, острой, как лезвие, преградил Харпер путь у входа. «Это не тир для обычных людей», — сказал он с презрением, достаточно громко, чтобы все обернулись. «Вип-дорожки для членов клуба, а не для кого бы ты ни была». Он указал на ее винтовку, взгляд скользнул по ее выцветшей куртке. Парень в спортивном костюме за $4000, Коннор Блейк, сын короля хедж-фондов, прислонился к колонне и ухмыльнулся. «Ну что, теперь сюда пускают швабры и уборщиков», — крикнул он, вызвав смех своей компании. Пальцы Харпер коснулись вип-пропуска, старой карточки от бывшего командира ее отца, заслуженной кровью и верностью. Она протянула его и спокойно сказала: «Я гость». Улыбка Дерека дрогнула, когда сканер пискнул зеленым, но он все же отошел в сторону, пробормотав: «Это ошибка». Толпа расступилась, их смех стал коридором презрения, пока Харпер шла внутрь. Когда она проходила через зал ожидания, трансляция с тира превратилась в цифровую виселицу. Экраны телефонов светились, члены клуба публиковали в реальном времени. Подписи к фото были публичной казнью. «Стрелок с пособия», — гласила одна, с зумом на ее потертые ботинки. «Она шутка», — написал другой, пост был репостнут сыном конгрессмена. Ванесса Коул, стоя неподалеку, громко сказала, так что это уловила прямая трансляция. «Смотрите на нее, думает, что может стрелять с нами», — насмешливо бросила она, указывая на куртку Харпер. «Это Хоторн, а не свалка». Толпа заревела, смех стал оружием. В комментариях лилось: «Вон ее,
Мошенница!» Мальчишка выкрикнул. «Держу пари, она нашла этот пропуск в мусорке». Руки Харпер оставались неподвижны, ее ореховые глаза были устремлены вперед. Но лицо матери на экране трансляции, бледное, с болью в глазах, отражало тяжесть каждого слова. Зрительская ярость росла, их злоба в этом организованном унижении готова была вспыхнуть. Внутри тир был собором соревнования. Дорожки тянулись на 50 метров под высоким потолком. Цифровые экраны отслеживали каждый выстрел, а тихий гул вентиляции смешивался с треском выстрелов. Члены клуба развалились в кожаных креслах, попивая латте за $20. Их винтовки блестели кастомными гравировками. Куртка Харпер притягивала взгляды, как трещина в зеркале. Богатенький мальчик Тайлер Рид развалился в кресле, его винтовка за $12 тысяч стояла рядом. «Теперь даже уборщики могут сюда попасть, да», — громко сказал он, так, чтобы услышали все. Его компания из золотой молодежи засмеялась, их взгляды резали ее джинсы. Что она собирается делать? Полировать мишени. Бросил один и кинул в ее сторону стреляную гильзу. Харпер переступила через нее, ее лицо оставалось спокойным, молчание — щитом от их яда. Инструктор тира, профессор Лаура Вэнс, вышла из группы тренеров. Ее элегантный пиджак резко контрастировал с выцветшей курткой Харпер. «Это крайне необычно», — сказала она, голосом, полным фальшивой. «Хоторн для подготовленных профессионалов, а не для благотворительных случаев с музейными экспонатами», — сказала она достаточно громко, чтобы слышал весь зал ожидания. Она указала на винтовку Харпер, ее алмазные серьги блеснули. «Твое присутствие здесь подрывает наши стандарты. Возможно, тебе больше подойдет общественный тир». Толпа одобрительно загудела, некоторые даже захлопали, их элитарность стала стеной вокруг Харпер. «Уходи сейчас, и мы забудем этот позор», — добавила Вэнс, ее слова были преднамеренным ударом. Коса Харпер качнулась, когда она поправила винтовку. В ее ореховых глазах мелькнула скрытая решимость, но лицо оставалось спокойным. На прямой трансляции руки ее матери сжались. Высокомерие инструктора стало предательством ее права находиться здесь. Зрительская злость закипала. Их возмущение этой атакой, сверху, было раскаленной раной в вип-зоне. Ванесса Коул, снайпер с кастомной оптикой за $6 тысяч и модельным контрактом, поправила прицел. Ее светлые волосы не спадали идеальными волнами. Она взглянула на Харпер, губы скривились. «Это учебная площадка, а не дешевый косплей на тему военного фильма», — сказала она, голос был острым, как стекло, и усиливался микрофоном трансляции. Соцсети тира зажужжали, комментарии полились. «Кто эта неудачница? Выгоните ее!» Главный тренер, полковник Реймонд Пирс, закаленный бывший морпех с грудью, увешанной медалями, стоял неподалеку, его раздражение было очевидным. «Ты хоть знаешь, с какой стороны держать винтовку?» — рявкнул он с презрением. Харпер встретила его взгляд, ее ореховые глаза не дрогнули. «Разберусь», — тихо ответила она, ее слова были спокойной клятвой. Толпа хихикнула, телефоны были готовы запечатлеть ее провал. Наследник миллиардера Итан Колдуэлл был золотым мальчиком тира. 25-летний, с темными кудрями, точеной челюстью и глазами, способными обаять или испепелить. Его черная тактическая форма сидела идеально, а кастомная винтовка, произведение искусства за $60 тысяч, сверкала, как хищник. Он только что сделал серию выстрелов 9.9, 9.8, 9.7, его результаты мигали на табло под рев одобрения. Он обернулся, заметил Харпер, и его улыбка стала оружием. «Если победишь меня, я уйду немедленно», — сказал он громко, с насмешкой, чтобы все на трансляции услышали.
Но если выиграю я, ты уходишь, уборщица. Толпа взорвалась смехом. Итан наклонился ближе, его дыхание было теплым. Без давления, милая. Харпер не дрогнула, лишь кивнула. Ее молчание было громче их насмешек. Зрители в трансляции кипели. Их сердца были с Харпер, они ждали, что она разрушит эту спесь. Насмешки не прекращались, пока Харпер готовилась на 8-й дорожке. Коннор Блейк подошел, его спортивный костюм кричал о богатстве. «Это винтовка, ископаемая», насмешливо бросил он так, чтобы слышала вся трансляция. «Держу пари, она развалится, прежде чем ты выстрелишь». Он кинул у ее ног пластиковую палочку для кофе. «Подбери, уборщица», — ухмыльнулся он. Толпа засмеялась, телефоны снимали, уже придумывались подписи «Мусор тира». Ванесса поправила оптику, ее голос был режущим. «Ты сама себя позоришь, милая. Иди домой, пока себе ногу не прострелила». Тренер Пирс подошел ближе, его планшет в руках поднялся, как молоток. «Это элитное заведение», — сказал он снисходительно. «У нас нет времени на любителей с реликвиями». Руки Харпер двигались с тихой точностью, заряжая винтовку. Лицо — маска спокойствия. На экране трансляции лицо матери в больничной палате сжималось от боли. Каждый оскорбительный комментарий был раной для гордости ее дочери. Соцсети тира превратились в поле боя, посты сыпались один за другим. «Эй, стрелок с помойки», с крупным планом ее выцветших джинсов. «Она фейк», писал другой, пост был перепощен дочерью политика. В зале Тайлер Рид поднялся, его голос гремел. «Зачем она вообще здесь? Это наш тир, а не благотворительная столовая для стрельбы». Толпа зааплодировала, их элитарность была крепостью вокруг Харпер. Девушка в дизайнерской куртке Мия Холл бросила у ног Харпер смятую мишень. «Подбери, уборщица». Бумага скользнула по полу, коснувшись ее ботинок, но Харпер даже не остановилась. Ее коса качнулась, когда она проверила винтовку, ее ореховые глаза были прикованы к мишени в 50 метрах. Зрительская злость росла, их гнев на жестокость толпы был готов вот-вот вырваться наружу. Оскорбления становились все острее, когда Харпер стояла на дорожке. Отставной генерал, ныне консультант тира, наклонился к тренеру Пирсу, говоря достаточно громко для трансляции. «Вот что бывает, когда пускаешь по стипендии», — буркнул он, указывая на Харпер. «Ни дыхания, ни навыка». Толпа зашумела в согласии, телефоны вспыхивали, фиксируя неподвижность Харпер. Ванесса, прицел поблескивал, крикнула. «Ты ходячий позор, девочка. Уходи, пока нас всех не опозорила». Коннор Блейк добавил. «Держу пари, она никогда не стреляла. Наверняка украла этот пропуск». Смех толпы усилился. Раздался злобный хор, каждое слово словно камень, брошенный в достоинство Харпер, ее пальцы коснулись винтовки, едва заметная дрожь была единственным признаком напряжения, но лицо оставалось спокойным, ее молчание было стеной против их презрения. Первым выступил Итан, его движение было плавным, винтовка словно продолжение его воли, электронное табло высветило 10-9. 9-10-10 почти идеальный результат, кучность, как сжатый кулак, толпа взревела, аплодируя, их ухмылки были направлены на Харпер. «Удачи тебе». «Магазинная распродажа», — крикнул Итан с самодовольной ухмылкой, его взгляд бросал ей вызов, готовый увидеть, как она сломается. Комментарии в прямом эфире хлынули ей конец, она никак это не превзойдет. Харпер вышла на линию, ее М1 Гарнд была твердо в руках, толпа притихла, телефоны подняты, готовые к ее унижению, она выдохнула, тело неподвижно, взгляд сосредоточенно. Мишени в 50 метрах, крошечная красная очка в центре сотен колец, зрители затаили дыхание, их злость к ней пульсировала в венах, первый выстрел 10.
Табло издало мягкий звон, рассекший тишину, прокатился ропот, удачный выстрел, фыркнул Тайлер, скрестив руки. Харпер не моргнула. Второй выстрел, 10, звон стал резче, ухмылка Ванессы исчезла. Третий выстрел, 10, на стрельбище зазвучала редкая мелодия поздравления за 3 идеальных попадания подряд. Толпа застыла, смех стих. Просто везет, пробормотал Коннор, но голос его дрогнул, лицо Харпер было спокойным, ореховые глаза прикованы к мишени. Зрители прямой трансляции склонились ближе, их сердца колотились, чуя надвигающуюся бурю. Четвертый выстрел, 10, мелодия снова громче, настойчивее в руках тренера Пирса, задрожал планшет. Пятый выстрел, 10, на пол упали наушники, выроненные ошеломленным спортсменом. Шестой выстрел, 10, на стрельбище тишина, все взгляды прикованы к Харпер, ее потертая куртка сияла под светом прожекторов. Улыбка Итана исчезла, челюсть сжалась, глаза сузились. Чат прямого эфира взорвался. Кто эта девушка? Это безумие. Коса Харпер качнулась, когда она поправила хват движения. Точно, почти священная злость толпы сменилась восхищением. Вера в нее росла с каждым выстрелом. Седьмой выстрел, 10, мелодия стала гимном, эхом разносившимся от стальных стен. Лицо Тайлера побледнело, его бравада исчезла. Восьмой выстрел, 10, Ванесса сорвала с себя оптику, руки дрожали. Девятый выстрел, 10, толпа замолчала, телефоны, опущены, насмешки стали далекой памятью. Десятый выстрел, идеальное попадание точно в первую пулю, ни на миллиметр в сторону. Табло высветило новый рекорд. 100, мелодия прозвучала в последний раз, торжественно система объявила рекорд объекта побит. Харпер опустила винтовку, дыхание ровное, ореховые глаза обвели зал. Толпа взревела, сердце воспарили, ее триумф сжег их презрение. Она повернулась, спокойная, мертвоустойчивая, и заговорила, голос мягкий, но пронзительный. «Мой отец научил меня стрелять, когда мне было 6, сказала она. Слова резанули тишину, как клинок. Он был снайпером номер 1 в своем подразделении. Пока вы учились кликать мышкой, толпа расступила с головы, опущенное ранее злодейство давило их. Тренер Пирс, бывший морпех, поднялся с кресла, его глаза блестели от уважения, он начал хлопать медленно и отчетливо, звук эхом прокатился в тишине. Один за другим к аплодисментам присоединились другие, нарастая в волну возмездия. Итан стоял застыв, рот дернулся, сердце споткнулось, когда он увидел ее улыбку, легкую, но достаточную, чтобы разрушить его. Итан Колдуэлл застыл, его прежняя самодовольная ухмылка сменилась румянцем стыда, пока на табло горели идеальные 100. Ее улыбка, едва заметная, но сияющая, зацепила его как искра. Сердце споткнулось. «Я был идиотом», — сказал он, голос дрогнул достаточно громко, чтобы услышали в прямом эфире. «Ты не просто лучше, ты недосягаема». Тишина толпы была тяжелой, их недавние насмешки стали общей раной. Глаза Итана, некогда острые от высокомерия, смягчились, обводя спокойную фигуру Харпер. Ее потертая куртка теперь была знаком чести. Комментарии в трансляции сменились. Он проиграл, она королева. Тренер Пирс кивнул, его голос прозвучал громко. «Мистер Колдуэлл, ваши результаты больше не являются эталоном. Отойдите». Итан опустил плечи, но взгляд его задержался на Харпер. Ее улыбка была тихим огнем, что зажег в нем что-то новое. Толпа приветствовала их, сердца воспарили. Падение Итана и взлет Харпер переплелись. Ее победа была клинком, разрезавшим его гордость. Лицо Итана горело, его десятки и девятки с 9 десятыми теперь стали публичным унижением. Он насмехался, бросал ей вызов и проиграл на глазах у всех. Прямая трансляция запечатлела его бледный шок. Комментарии хлынули потоком, она уничтожила его. Харпер легенда. Он шагнул вперед, его голос был тихим, почти благоговейным. «Я ошибался», — сказал он, его глаза искали ее. «Ты невероятно». Харпер кивнула, ее улыбка была едва заметной, но теплой, искра, которая застала его врасплох. Толпа наблюдала их, молчание было холстом для ее победы. Тренер Пирс подошел, его голос был хриплым, но гордым. «Это была лучшая стрельба, что я видел за 40 лет», — сказал он. «Наследие твоего отца живет в тебе». Глаза Харпер смягчились, ее обещания было сдержано, ее миссия завершена. Директор стрельбища генерал Маркус Тейт шагнул вперед, его седые волосы блеснули в свете светодиодов, его голос разнесся по всем линиям. Харпер Лейн переопределила само понятие совершенства, объявил он, его слова транслировались в прямом эфире, ее результат 100 из 100 теперь эталон для Хатарна. Он повернулся к персоналу, его взгляд был
Строгим те, кто насмехался над ней Дерек профессор Ванс отстранены от должности до рассмотрения дела, здесь ценят мастерство, а не статус. Толпа ахнула, виновные съежились, их спесь рухнула. Тейт поднял руку, показывая цифровую табличку на экране. Харпер Лейн, рекордсменка. Харпер стояла прямо, ее улыбка была тихим светом. Снова поймав взгляд Итана, его сердце забилось быстрее от ее величия. Онлайн-зрители взорвались аплодисментами, эхом прокатившимися по сети. Хэштег Харпер Лейн стал трендом как символ правды сердца. Аудитории наполнились гордостью. Победа Харпер навсегда вошла в наследие рейнджеров, и иерархия рейнджеров рухнула в тот момент. Коннор Блейк поплелся в комнату отдыха, его спортивный костюм не защитил от шепота, она его уничтожила. Ванесса собрала свои вещи, ее модельный контракт вдруг оказался под угрозой, ее высокомерие стало лишь воспоминанием бахвальства. Тайлера умерла у него в горле, его винтовка осталась нетронутой, его клик избегал его взгляда. Трансляция стала мировой тенденцией. Хэштег Харпер Лейн заполнил социальные сети, ее 10 выстрелов стали рождающейся легендой. Генерал, который насмехался над ее происхождением, стоял, его лицо покраснело, и он пробормотал извинения, его слова утонули в аплодисментах. Мия Холл, бросившая бланк с результатами, ускользнула, ее дизайнерская куртка не защитила от стыда. Элита стрельбища была унижена, их исключительность разрушена девушкой со старой винтовкой. Итан задержался, его заносчивость сменилась любопытством, а затем восхищением. Позже, когда толпа редела, он подошел к Харпер, его голос был мягким: «Можем поговорить, я всем тебе обязан». Улыбка Харпер стала шире, ее карие глаза встретились с его, и она кивнула. Новая глава начиналась по мере того, как аплодисменты стихали. Итан подошел к Харпер, его привычная самоуверенность исчезла, уступив место тихой сосредоточенности. «Я не заслуживаю твоего времени», — сказал он, его голос был тихим, его глаза были прикованы к ее улыбке, это едва заметной сияющей линии, которая сломала его. «Но я был бы дураком, если бы не попытался. Ты не просто стрелок, ты сила». Толпа наблюдала, их молчание было холстом для его уязвимости. Трансляция фиксировала каждое слово. Он влюблен. Глаза Харпер встретились с его, ее улыбка стала глубже, искра осветила его мир. «Кофе — это начало», — сказала она, ее голос был мягким, но теплым. Мост между ними. Персонал стрельбища замер, их уважение к Харпер теперь было бесспорным, ее рекорд стал новой путеводной звездой. Сердце Итана бешено колотилось, ее улыбка была моментом, в который он пал, началом чего-то неудержимого. Сердца зрителей воспарили, их удовлетворение было полным, когда триумф Харпер зажег любовь, ее победа стала легендой, закрепленной 10 идеальными выстрелами. Персонал обновил таблицу лидеров, имя Харпер теперь было высечено на вершине, вечным упреком их презрению. Толпа, которая раньше была стеной насмешек, теперь стояла в благоговении, их телефоны опущены, прежняя жестокость стала горьким воспоминанием. Молодая спортсменка, прежде молчаливая, шагнула вперед, ее голос дрожал. «Я ошибалась, что смеялась», — сказала она, глядя на Харпер, «ты то, чем должно быть это стрельбище». Другие кивнули, их аплодисменты нарастали как прилив уважение, смывший прошлые оскорбления. Улыбка Харпер, мягкая, но пронзительная, снова поймала взгляд Итана, его сердце вздрогнуло, когда он увидел ее силу в этом тихом свете. Трансляция зафиксировала перемену, комментарии хлынули, она изменила все. Хэштег Харпер вдохновляет, даже генерал, который насмехался над ее происхождением, зааплодировал, его лицо покраснело от стыда. Прежние слова превратились в пыль. Харпер стояла спокойно, ее выцветшая куртка стала символом победы, ее триумф изменил душу стрельбища. Сердца зрителей гремели, их гнев превратился в гордость. Мастерство Харпер стало маяком для всех, кого недооценивали. Онлайн-аудитория скандировала ее имя, их гнев превратился в триумф, ее победа стала маяком для тех, кого не замечали. Месяц спустя Харпер и Итан встречались, их связь была выкована в горниле того дня. Итан, некогда принц привилегий, научился увидеть мир глазами Харпер. Сила заработанная, а не купленная. Через 3 месяца он сделал предложение, кольцо. Простое, но идеальное, как она, они поженились. На тихой церемонии табличка стрельбища теперь гласила Харпер Лейн, рекордсменка. 100 Хоторн, элитное стрельбище, больше не было. Только для элиты оно стало ее преобразованным
Девушкой в выцветших джинсах, которая заставила замолчать всех 10 идеальными выстрелами Харпер. Лейн не нуждалась в их похвале, она была пулей, попавшей в цель. Подпишитесь и ставьте лайк, чтобы услышать больше таких историй.